флаг вышивался индивидуально. Синяя ткань у нас ушлось 50 метров. То есть общий размер его это 10 метров на 7,5. То есть, скажем так, большой такой флаг, габаритный довольно-таки. Вот, а у нас три на три с половиной метра. На территории Украины это впервые, это первый такой флаг, да, то есть очень приятно, что есть возможность поучаствовать в жизни, я считаю, что в жизни своего народа, да, принести какую-то маленькую лепту свою. Я считаю, что это в первую очередь крик, такой крик души, потому что мы говорим о том, что Крым это всегда Украина, и крымские татары всегда были и есть украинскими, то есть это неотъемлемая часть Украины. Это довольно знаковое событие. И очень, очень символично, что пришли, пришли поддержать простые горожане, простые, простые люди, даже прохожие под присоединились, как вы видели. То есть получился такой импровизированный митинг такой, поддержанный людьми простыми.